рядом стоит котелочек. То есть вообще идеально. Конечно, надо соблюдать противопожарные все меры, то есть чтобы не раздувало. Если сильный ветер, лучше его гасить, потому что искры летят очень хорошо. И если лес сухой, то это действительно это все воспламеняется, особенно хвоя, все это. Вот, поэтому самое сложное это как раз если ты в мокром холодном лесу, это разжечь костер, набрать где-то веток, палок. То есть технология, и вы диванчики тут сделали прямо хорошо как. Вы готовы теперь долго снимать? Да. Но я думаю, что мои друзья по кемпованию меня будут исправлять, если я что-то не так говорить. В общем, в лесу очень тяжело найти сухие дрова обычно, в стандартном лесу. Поэтому в первую очередь надо заботиться поиском сухих дров, либо мокрых, но их потом как-то подсушить, либо что-то перевернуть, найти сухие дрова. То есть топор, то есть надо какое-нибудь полено найти, не сильно мокрое, расколоть его, обычно есть кто-нибудь рядышком, кто его может расколоть, и настрогать вот таких вот щепочек. То есть обычно чем тоньше щепки, тем быстрее все это зажигается, но надо постоянно подкладывать. Так, ты хочешь что-то добавить? Конечная тема, я могу много чего. Да, но мне сейчас будут помогать добавлять. То есть вот такие сухенькие щепочки, это по сути наше спасение. Ну, я не говорю, когда у нас есть вспомогательные, сухое горючее, вот это вот замечательное, какие-то спиртовые растворы или еще что-то можно подлить, какой-нибудь ацетончик. Там таких проблем нет, там вспыхивает и только подкладывай дровишки. Вот, поэтому сейчас мы, наверное, с молодыми людьми попробуем. Ну и хорошая зажигалка нужна. Да, вот сейчас еще мне добавят. Я не знаю, как вот здесь, он знает добавить, да, но обычная проблема это разжигание костров, когда идет дождь. Вот вы идете, вы день идет дождь, вы пришли вечером на стоянку, дождь идет, вам надо что-то развести. Вот. В условиях Сибири, как бы, ну, там есть определенные моменты, которые можно использовать, которые всегда, в общем-то, загораются. Это береста, соответственно, березовая, которая, в общем-то, либо вообще не мокнет как таковая, она не промыкает. Вот. Вы ее всегда можете снять, или даже если она сверху мокрая, вы можете снять верхний слой, внизу она все равно будет сухая. Ее можно ножичком подрезать и лоскуточками поснимать, да. Ее использовать для первоначального огня. Вот. Потом обычно всегда есть, если это еловый лес, то есть, значит, нижние ветки, они, как правило, тоже не промокают, остаются сухие, мелкие нижние ветки у елового соснового леса хорошо используются. И, опять же, в условиях Сибири, еловых всяких сосновых лесов, это любая щепа, смолевая щепа. То есть это где-то, если вы, как правило, останавливаетесь на стоянках, там обычно уже даже есть где-то сделанные людьми до вас затесы специально на деревьях, которые, где смола течет, значит, по сосне, по елке, там, по какой-то, по... Вот. И можно, значит, и либо топориком, либо ножичком подстрогать эту щепу тоже с этого дерева, еще подпортить это дерево маленько, да, и таким образом получить щепочек смолевых, которые очень быстро загораются, хорошо держат, хорошо дают температуру и не промыкают. Вот. Это вот то, что как бы по Сибири можно использовать. А что можно использовать здесь, если тут вы идете и, наверное, дождь? Я вообще без понятия, честно говоря. Олива, она
Промасленная. Да. Э, Ну вот Да. обрубки олив тут часто очень попадаются. Они содержат в себе, как оказалось, очень много вот этого масла, и они замечательно горят, коптят, правда, не очень вкусно пахнут, но Вот. Еще, наверное, применение, насчет применения костров. То есть, понятное дело, что это обогрев, это сушка еды, сушка одежды, значит, готовка еды. Вот. Но есть такие вторичные вещи, то есть в условиях резкого перепада температур, что характерно там для континентального климата, того же вот сибирского, да, то есть когда вы днем вам достаточно хорошо, а ночью температура падает в минус сильно, да, по осени, там, по весне, вот. Можно использовать вторично костер, то есть когда вам предстоит ночевка, вы можете костер, который у вас горел там несколько часов, лучше там день, допустим, целый может быть, да, вы можете его затушить, накидать, убрать угли, накидать просто веток, вот, хорошо подойдут лапти, сосновые, еловые ветки, как бы, да, можно их накидать сверху на костер, и, соответственно, на этом потом можно спать. Вот, вы можете на это кинуть спальник, вы можете кинуть там на это, поставить палатку, вот, вы можете просто лечь и накрыться там полиэтиленом. Естественно, к утру вы будете в мокром состоянии, под полиэтиленом скопится конденсат, но вам будет тепло, то есть до утра это, по крайней мере, позволяет проспать и выжить даже при минусовых температурах. А с утра обычно там уже какая-то плюсовая температура, вы уже можете естественным образом подсохнуть. То есть это сильно применяли, особенно мы, допустим, в советское время, когда не было ни палаток, ни спальников, ни хрена не было. То есть если мы, вот я помню, мы с отцом, допустим, когда ходили в лес, у нас не было ничего, ну не было пенки, не было ничего. То есть ночевка организовывалась подручным всегда материалом. Это, соответственно, топором ты там нарубил веток, накидал их, вот ты на них спишь. Вот, никакого спальника, соответственно, нету, ты там чем-то укрылся, чем пришлось, или вообще можешь в спальник ноги засунуть и верниться не этот, в рюкзак. Вот. Как правило, ставился какой-то тент, навес просто, да, из полиэтилена в лучшем разе, потому что полиэтилен обычно был. Вот. И вот в условиях таких ночевок, как бы костер ночью, он, ну, без него обычно никак, по крайней мере, в условиях осени, вот, обязательно. Либо он горит, либо вы на нем спите, вот как я сказал, вот таким вот образом, в затушенном состоянии. Вот. я надеюсь, что у всех будут у нас спальники всегда, палатки, что нам не придется такие экстренные меры принимать. Ну, все применять. равно бывают разные Да. случаи, вы можете там упасть в воду, спальник может промокнуть, поэтому, в принципе, все равно надо понимать, что вы можете спать на костре, и это достаточно хорошо, На это достаточно кострище тепло, вот на да. этом. Вот, которое погорел там несколько часов хотя бы. Вот. Что еще мы, наверное, не рассказали там. Насчет разведения костров. Я знаю, все видели вот эти вот способы, там, палочку, значит, какой-то лук, да, определенный, веревка обкрученная, один оборот вокруг палочки, и, значит, вот это вот. У кого-нибудь получалось? Кто-нибудь пробовал? Я пробовал, короче, я дрель брал. А, Пробовал, и то не получалось. И то не получалось. Вот. Я не знаю, я видел, да, действительно, видосы, где люди так разводят, то есть вот они дрынь, и на видосах они разводят. Как это на практике, я честно, Наверно, я не там знаю. какой-то вот, Может то быть, есть вот, там, который очень легко зажигается. я полагаю, что, специально. наверное, там какая-то древесина особая, может быть, что-то такое. Вот. мне такая не попадалась. Да, у меня ни разу это не получалось. Ну, вот. Значит, из того, что нам помогает также, кроме вот природных материалов, что я говорил, там береста, прочие всякие вещи, вот, это полезно иметь с собой какой-то сухой спирт, то есть сухое горючее, да, то, что у нас там в таблетках, да, и легкая вещь, не занимает вес, значит, и быстро достаточно можно что-то поджечь, даже влажное, температура хорошая. Вот, можно, мы таскали с собой просто, когда вот и щепу, немного с собой сухой щепы, тоже в рюкзаке просто ее Полиэтиленчики. завернул, да,
тоже как бы можно. Если едешь на машине, то проблема все равно сохраняется, как-то костер надо разжигать. Там обычно просто берешь какую-то жидкость, это может быть что угодно. Ну, мы обычно брали, у нас были отходы от перегонки. Головы. Да, голову, вот человека знающего человека. Вот, мы собирали эти головы прям от, кто вот перегоняет, сами мы не перегоняли, но собирали с тех, кто перегоняет, да, и всегда у нас была и жидкость в омывайку можно налить, там ее в машину, и, соответственно, эти головы можно поджечь. Самогонные. Это фракция, первичная фракция, которая идет при перегоне самогона, да. Там метилового спирта много, поэтому... Да, то есть вот это при перегонке, значит, верхнюю часть, первые самые пары и последние пары, их как бы откидывают. И вот эти первые пары... Плавно перешли. Первые пары эти, они хорошо горючие, вот эти головы, значит, да. То есть это, ну вот на халяву можете, да, использовать, если кто-то перегоняет, там, взяли у них, соответственно, да, вот. Я вот понял, что от дизеля мало толку, он сам по себе не сильно горит. Да. Чтобы его растопить, его надо нагреть, ему надо фитиль, вот это вот все. Поэтому как бы бензин лучше явно. Да, бензин как бы явно лучше, но по бензину есть целое, ну надо быть очень аккуратным, так скажем, за счет его высокой летучести, отравляющих свойств, испарений, да, то есть мы бензин никогда не брали, потому что там и сильный запах, его сложно так закрыть, чтобы он не вонял. И на руки попало, потом руки будут черти сколько пахнуть. Поэтому я бы, конечно, не рекомендовал никому бензин, даже если у вас там дедушка на заправочной станции, что называется, работает. Вот. Но как средство для какой-то ситуации, Да, где без да. него никак. Из того, что вы забыли спички, допустим, ну, есть, если у нас нету спичек зажигалки, то, наверное, видели, что есть нынче такие металлические кремниевые скорообразователи, да, которые, в принципе, чем хорош, что если он промок, там, вы спички будете долго сушить. Вот, специальные спички не всегда есть, и даже специальные спички все равно промокают, как обычно, если хорошо подмокли. Вот, то есть там кремниевый черкаш, им можно, в принципе, сухое что-то разжечь. Это на какой-нибудь Алиэкспрессе там можно заказать и всегда там с собой иметь просто в походе маленькая вещь, которая где-то может вам помочь. А пустая зажигалка, например, она может? Там что же Вот. образуется? Или ее не хватает? Я думаю, наверное, не хватит, скорее всего, все-таки. Мы пух поджигали таким. Вот, да, вот если у тебя Там, прям пух, да, и если что-то вот какая-то такое, есть да, такой да. материал. Вата, может быть, если есть там, да, вот что-то такое, можно. Из еще подручных средств, соответственно, это может быть батарейки от фонарика того же, то есть вот, допустим, типичная батарея 18650, да, используемая нами повсеместно для всего, для освещения, для пауэрбанков, для зарядки от солнечных батарей в походных условиях, соответственно, да, вот. В свое время, чем она была хороша, у нас по профилю было очень много батарей ноутбучных, вот, которые мы могли демонтировать на вот эти батареи. И у нас этих батарей было как того гуталина. На гуталиновой Да, фабрике. да. Вот. И поэтому мы со временем все наше оборудование, которое на батареях, все перевели на элементы 18650. Вот. Но они доступны, в общем-то, и так в продаже, там на Алишке они доступны. Единственное, что надо понимать, что у китайцев емкость батареи этих не соответствует, и надо, соответственно, находить какого-то поставщика, у которого такие батареи хотя бы там 2000 мАч, вот, для того, чтобы у вас фонарики, оборудование горело долго. Вот. Такую батарею можно коротнуть любой там тонкой проволочкой, которая раскалится до красна, и, в общем-то, поджечь бумажку, что угодно, в общем-то, можно поджечь. Это реальный вариант, потому что токи у них большие. Вот.
Это вот именно в походных условиях. В условиях, если вы на машине, у нас была такая практика, мы приехали прям на несколько дней в лес на машине, и приехали, и такие спичек нет. Вот. То есть у нас есть все, у нас есть палатки, у нас есть рыбацкие снасти, у нас есть все угодно, но у нас нет спичек с собой. А прикуривайте. Вот. В машине прикуривайте. Да, У нас никто не курил поскольку тогда. Мы не курим, у нас прикуриватель обычно снят, и там какая-нибудь USB-зарядка и все, да. Вот. И вот в этом случае тоже вариант можно использовать, соответственно, машину, поскольку в машине емкий аккумулятор, плюс который вы можете топливом подзаряжать, даже если он подсел. Обычно на стоянках, на местах, где есть люди большинство там же, где отдыхают, там же и гадят. Вот, то есть там всегда есть какие-то куски проволочки, что-то еще, всегда можно найти. Стаканчики там Чем какие-то. фольга может подойти, то есть всегда может чем-то этот аккумулятор высечь икру или просто закоротить на короткое время для того, чтобы разогреть, допустим, какую-то тонкую проволоку. Да, и вот в тот раз мы вот таким образом, в конце концов, там через какое-то непродолжительное время мы в конце концов получили искру, зажгли и, значит, дальше просто костер уже поддерживали. Самое Да, было, вот как это хранили, очаг, таскали с этими с угольками. Очень вот, было да. забавно, весело, познавательно. Да. Есть такая детская книжка «Борьба за огонь». Вот. Там как раз рассказывается, как древние народы первобытные поддерживали, значит, этот огонь для того, чтобы он никогда не тух. Вот мы были тогда на протяжении нескольких дней вот этим вот народом, поскольку второй раз высекать искру совсем не хотелось. Никому не хотелось вот этого все. Да, вот. Ну, что еще? Практика поджигания, наверное, костра, она тоже есть как бы несколько особенная. То есть, как я сказал, у вас должен быть какой-то сухой материал, там береста, щепа, ветки нижних деревьев тонкие. Вы берете как можно тоньше первичный материал. Рядом у вас где-то должны лежать какие-то ветки покрупнее, чтобы вы могли быстро потихоньку увеличивать размер веток, которые горят. Потому что я наблюдал, как дети учатся, очень частая проблема у них. Они притащили маленьких веточек, они их подожгли, у них все загорелось. И в этот момент они понимают, что надо подкидывать. Да? И они пока пошли туда, пока пошли ветки там искать, у них уже все прогорело. То есть тут надо чуть-чуть заранее позаботиться, чтобы у вас были и меленькие веточки, и покрупнее, что вы подкидаете. Дальше, когда вы костер разожгли уже нормально, там есть угли, есть температура, вы, естественно, можете подкидывать очень редко, да, он может гореть там буквально всю ночь. Есть, кстати, вот, я не знаю, может кто-то владеет способы сложения костров для ночевки. Есть, да, я думаю, что вот это отдельно можно рассказать. Это прям искусство отдельное. Да, там есть, я знаю, всякие разные способы, и стеной там, и всякое разное. Вот. Но на практике я сам никогда этим не пользовался, потому что в лесу, как правило, имеешь то, что имеешь. Это какие-то коряги, палки, бревна, которые сложить неким определенным образом достаточно сложно. И задача обычно на ночь просто припереть как можно большую коряжину, большее количество там покрупнее бревнин для того, чтобы пореже ночью вставать, если ваше комфортное спанье, так скажем, зависит от костра. Потому что один из типичных вариантов — это просто бросить коврик рядом с костром. Когда вы спите, одним боком повернулись, греете, другой бок у вас покрывается инеем, потом вы перевернулись, значит, у вас этот бок оттаял, другой начал покрываться инеем, что называется. Ну, вот так. Но, тем не менее, ночь так можно Если вращаешься с равномерной скоростью, то, в общем-то, провести, да. Хочется себя надеть на вертел, да, и вот вращать равномерно. Вот. Значит, дальше по разжиганию, что, как правило, щепа складывается каким-то неким классическим таким способом. Все видели, слышали шалашик, да? Шалашиком щепочка складывается для того, чтобы, соответственно, обеспечить доступ воздуха. И для того, чтобы огонь, температура, поднимающаяся вверх, могли эту щепу, соответственно, зажечь. Вот.
Само поджигание тоже надо выполнять правильно. То есть вы должны определить, откуда дует ветер, и поджигать, соответственно, с подветренной стороны, для того, чтобы огонь пошел на ваше дерево по силе ветра. Вот, тоже важный момент. Многие пытаются поджигать с двух сторон, там с трех, с пяти, что называется. Вот это категорически делать не надо. Такой, кажется, мелкий момент, но он может костер уничтожить на корню, потому что огонь, горящий с разных сторон, друг друга просто-напросто убивает. То есть идет недостаточно кислорода, плюс идет дым соседнему огню мешает, поэтому всегда поджигаете с одной стороны. Не получилось, поджигаете еще раз с одной стороны, опять же, не с кучи сторон. Вот. Ну, естественно, если вы туда налили спирта, там, бензина или что-то, ну, вы кинули, отошли, и главное не взорваться. Там без разницы, с какой стороны вы что поджигаете. Да. Наверное, можно еще добавить в целях безопасности. У меня как-то в детстве был случай, отец был охотник, и я поджигал порох, естественно, всегда. И я однажды взорвался с этим порохом, у меня не было ни волос, ни ресниц, ни бровей, ничего. Вот. Да. Вот. И вообще была зима, и я стоял вот так вот в форточке с руками обожженными, потому что да, хотя бы было не больно их тоже. Вот. И все думали, что меня родители убьют, но на самом деле мне папа сказал: ну ты дурак, раз так порох поджигают. И начал мне показывать, как правильно порох разжигать. Вот. То есть обращаю внимание, что все такие высокогорючие жидкости, порохи и так далее поджигаются, соответственно, ручейком, струйкой. То есть вы точно так же можете поджигать бензин или что-то еще. То есть вы полили, сделали тоненькую линию подальше, эту линию подожгли. Точно так же работаете с порохами, если вдруг вы к своему ужасу костер разводите с помощью там дымного, бездымного пороха. Вот. То есть кучка, и от кучки линия, которую вы поджигаете. Хранить подальше от детей еще вот. Хранить подальше от детей? Ну, Да. это, наверное, вряд ли возможно. Дети все равно все найдут. Да, я думаю, что более правильный вариант — это детей научить, как это делать правильно. То есть, если бы меня научили чуть раньше, как делать правильно, а не когда я получил уже повреждения, то, наверное, я бы, может быть, и не обжегся, потому что я пытался поджигать порох прямо в банке. Вот прям в банке, и вот так вот что-то там как-то не очень горит, да, и было феерично. Вот. Что еще? Дети все равно пытаются потом попробовать, как неправильно. Вот их научил, как правильно, они все равно экспериментируют. Вот. Это все равно еще безопасность. Что еще не рассказали, товарищи специалисты? Получается, чтобы мне пойти Вопросы. в лес, если я рассчитываю, что я там буду греться у костра, мне надо обязательно брать с собой топор, да? Я послушала, что вы говорите, там топором. Значит, это целая история тоже по поводу того, что брать. Мне когда, топор не помогает. Я ничего им не могу сделать. Я обращу внимание, что когда идешь, допустим, в длительные маршруты, вот, это, конечно, прикол, но даже крупа подвергается сушке. То есть вы не берете с собой рис обычный, вы берете с собой рис, который предварительно прогретый в духовке, для того, чтобы влага из него вышла. Потому что речь идет за каждый грамм. Вот. Потому что каждый этот килограмм вам придется переть на себе, и когда вы его прете там несколько дней, то ты начинаешь уже по пути выкладывать банки тушенки, делать за... Вот. Да. С чем надо в лес ходить? Значит, поэтому в лес ходят с разным. То есть, если вам вес позволяет, конечно, должен быть этот топор. Вот. Топор вы можете, да, топоры есть разные. Я бы советовал какие-то топоры типа Фискарс, да, и они, допустим, здесь есть, они есть. Акоф ими, опять же, торгует. Вот там X7, X10 там модели, то есть это достаточно небольшие там, допустим, топоры есть, совсем маленькие. В чем фишка топора?
мало иметь топор с собой, надо иметь его, уметь правильно использовать в плане того, что он у вас может развалиться. То есть свойство топора с деревянной ручкой, да, это просто разваливаться. Вот. То есть вы его взяли, начали рубить, у вас ручка, топорище отпало, там все развалилось, и вы остались как бы без топора. Вот. Поэтому для того, чтобы не подвергать себя лишним испытаниям на тему того, вы знаете, что топор, каша из топора, наверное, сказка откуда пошла, да, потому что раньше топоры замачивали. То есть прежде чем работать, топор должен был отлежаться в жидкости для того, чтобы деревянная часть разбухла и, соответственно, металлическая часть на ней хорошо держалась. Вот. Если вы не хотите себя подвергать этим изратам, то вы берете современные топоры пластиковые типа Fiskars, других производителей я особо и не знаю, есть они. В любом разе, наверное, мы им не очень можем доверять. Вот. Это полностью стеклопластиковая ручка, которую не надо не замачивать, ничего с ней не будет. Вы ее не сломаете, вам И просто легкая. вам сил не хватит ее сломать, так скажем. Вот. Другие варианты это, соответственно, пилы. Вот. Пилы помогают. Это может быть обычная пила в виде там ножовки. Это может быть складные, есть двуручные пилы в виде цепей. Вот, то есть вы можете один этой пилой пилить, вы можете пилить этой пилой вдвоем с напарником. Фактически это типа вот цепи от бензопилы, только снятая и вот потоньше, там, она потоньше, конечно, выполнена, вот, которой вы можете вручную работать. В крайнем случае, естественно, у вас в лесу должен быть обязательно нож. Вот. Вы ножом всегда можете настругать бересты, вы можете настругать щепы, вы можете каким-то образом получить вот тот сухой материал, который вам нужен. Естественно, что лучше, чтобы этот нож был не в виде там перочинного, которым, ну, а какой-то более-менее крупный нож, на который вы можете применить на нагрузку. Вот. Хорошая практика, наверное, при длительных всяких мероприятиях, походах и так далее, просто иметь нож на поясе, на ремне, когда он у вас всегда под рукой, потому что случаи бывают разные. Вот. Ну и, наверное, вот из инвентаря все. Что-нибудь еще есть такое, что из инвентаря? У нас по инвентарю отдельно, что ли? Нет. Какие случаи разные бывают? Наверное, все. Вот. Медведь какой-нибудь еще. А у тебя нож на поясе. Ну да, ты можешь, у тебя шансы 0, а так 0,1. Кусты, опять бывает, да, кусты надо рубить. подрезать веревку, надо что-то еще сделать, как бы. И вообще приятно, когда ты все-таки находишься в дикой среде, и у тебя есть с собой какое-то некое оружие, ну, рядом, так скажем, да. Вот. Вот тут по кустам стало понятно, зачем мачете. Я думала, зачем мачете вообще тяжеленный, огромный, бьет по ноге. Как с ним вообще передвигаться? А тут понятно, тут вот идешь, эти кусты, колючки. Такие случаи. Да, да. Пример ножей. Только это рыба. У него маленький только. Ну это маленький, да. Тут Сойдет. ну для Но- машины, для того, чтобы там колбаску на капоте туренька. Ну не на капоте, потому что он хорошая заточка. Ну, естественно, что если вы несете нож на поясе, то должен соответствующий быть чехол, который позволит его не потерять. Иначе лучше его убрать в рюкзак, конечно, если у вас есть шанс его потерять. Вот. Хороший, удобный. Лучше не идти без Ручка не него, выскакивает. но не потерять. Да, да. Ну, вот. Он удобный, им так хорошо начинать, вырезать, то что неудобно. Из-за этого будет. Вот. Ага, сейчас все забыли просто, что вот еще при длительных походах, не забудь, пожалуйста, вопрос. При длительных походах можно использовать вот такие приспособы, это называется щепочница. Чем хороша? Когда вы идете в горах несколько дней, как правило, вы можете проходить в такой ситуации, когда вы идете целый день, леса нет. Ну вот его нет, вокруг одни камни и в лучшем разе кусты. Вот. В этом случае вам такая штука пригодится, потому что вы можете на ней скипятить воду с минимальным количеством, соответственно, того, чем надо гореть. Вот. Вам не нужны уже деревья, вам достаточно каких-то кустиков, щепочек, там, крупной травы и так далее, которую вы можете, соответственно, туда сложить.
Вот. И достаточно быстро что-то скипятить. Плюс, чем еще она удобна, она защищает от ветра. Потому что, опять же, в гористой местности вы очень много тепла тратите на то, чтобы, ну, впустую, его просто уносит. То есть там целая история, как что-то скипятить, даже если у вас есть костер, потому что если ветер, тепло просто сдувает. Здесь вы можете, здесь она более-менее закрыта, то есть даже если ветер, у вас тепло не уносит. Они есть титановые, они есть очень легкие, это вот стальная, она достаточно такая, ну, тяжелая, да, вот. И Они есть складные, титановые, мало легкие, в места принципе, в занимают. рюкзаке они у вас, я бы всегда вот рекомендовал такую штуку в гористой местности с собой таскать. Вот. Газ и вот подобные вещи, ну, хороши, но это вес. Это вес, наверное, если совсем суровые условия, там снега, где вообще ничего нет, куда я вообще обычно предпочитаю просто не ходить, не издеваться так над собой совсем уж. Вот. Это, конечно, газ. То есть чем газ вот этот фирменный хорош? Тем, что он горит, в отличие от обычного газа, который в баллонах, он горит при низких температурах, потому что это пропан-бутановая смесь. Вот. Ну, при относительно хотя бы там, да. То есть, если мы говорим газ обычный, бытовой, то, наверное, уже там при 0 градусов его хрен подожгешь. Вот. Ну, реально так кажется странно, но вот он у вас просто не будет гореть. Вот. Обычный баллонный газ работает только при плюсовых температурах. Эта штука, по крайней мере, там при каких-то небольших минусах она будет работать. Вот. Опять же, можно комбинировать нечто вот такое, да, то есть это газовая горелка, которая сверху, чем прикрыта не сверху, а прикрыта, соответственно, с боков по периметру прикрыта, да, от ветра, для того, чтобы костер не сдувал, ветер не сдувал тепло, и вы быстрее что-то согрели. Вот. На практике, я не знаю, как то, мы обычно берем и газ берем, если вот условия тяжелые, можно ожидать, что не будет дров. И щепочницу обязательно берем. На тот случай, если щепки есть, то газ поэкономить. Потому что это и дорого, и нести его тяжело. Ну, баллоны сами нифига не дешевые тоже. Вот. Да, но чувствуешь, как жизнь уходит, понимаешь? Если я жгу такую штуку, я душевно спокоен. Я знаю, что я еще щепочек наберу, и я не переживаю. Если я жгу такую штуку, я все время переживаю, хватит мне, не хватит этого баллона, или надо следующий подключать. И, в общем, зачем эти нервные срывы? Если можно, пользуйтесь костром или щепочницей. Газ — это всегда НЗ в той ситуации, где оно того стоит, ну вот, по моему мнению. А если он при 0 не горит, то чем тогда? А дрова при скольки перестают гореть? Не при скольки. Если у тебя дрова получится распалить, то все. А почему газ тогда так не горит? Ну это именно бытовой. Вот пропан-бутан, он там до минус 15 будет работать. Но опять это всего минус 15, понимаешь, да? То есть все равно это достаточно мало. Достаточно мало. Я так полагаю, что дело, я не разбирался в физике процесса, но скромно предположить могу, что просто он перестает переходить в газообразное состояние. Вот. Не так Его активно. подогреть надо. Не так активно. Да, его надо подогреть, да. Вы можете его как-то подогреть, действительно, телом, еще там как-то, да, для того, чтобы, соответственно, поднять температуру, и он у вас... Если вы его уже зажгли, баллон будет тоже греться, и там уже дальше дело пойдет, конечно, да. Я что-то хотела сейчас спросить. Вот. Что-нибудь вопросы какие-то Сергей еще? хотел. Так, гляди, сейчас по вопросам, мы что будем делать? Просто если так задавать, их не видно, не слышно будет. Может быть, один микрофон снять? Я могу просто повторять Я вопрос, задам очень и громко, все. можно первый вопрос? Не, давай вот, есть микрофон, ты в него задай. Идет трансляция. Да, это полезнее, люди будут слушать. Подскажите, пожалуйста, за воду. Или услышал, или не услышал. Таблетки использовали в походах хоть раз? Значит, суть такая. Бог, что называется, миловал. Из моих маршрутов, это все маршруты сибирские, там не надо вот этой хрени.
Вот, то есть ты идешь просто по маршруту, у тебя бежит ручьи, у тебя висит бутылка обязательно, тут какая-нибудь типа 0,5, что-нибудь такое, да. Вот, ты просто каждый где-то, ну если ты идешь там по Саянам, то у тебя там в среднем где-то каждые 20 минут, там, не знаю, край встречается обязательно ручеек, ты просто начерпываешь воды, вешаешь, попил, пошел дальше. Все. Вот. Но вообще таблетки мы заказывали, в принципе, применяли специально, так скажем, в качестве эксперимента. Вот, применяли, да, набирали грязную воду там с болот или даже с дороги. То есть вот где лесовозы, допустим, прошли, да, образуется большая колея, и там образуются лужи. Пока ты в нее не наступил, водичка отстоянная, она более-менее чистая. То есть оттуда набираешь. Ну, никто не умер, никто не дрестал. Я так полагаю, что, видимо, это работает. Осадок большой был? Вот. Есть, ну, я набирал без осадка. Ну, просто когда ты набираешь, вот понимаешь, что это дорожная колея, и ты набираешь воду из дорожной колеи, из грязи, ну, просто так ее пить не очень хочется в любом разе. Она вроде как бы даже ты набрал, если сверху муть не поднял, она даже чистая, да. Если ты набираешь с какой-то болотину, ну, там тоже вот это вот водоросли, жучки, лягушки, вся вот эта, как бы, потому что очень часто встречаются водоемы такие полумертвого состояния, то есть это гнилостная такая достаточно вода, вот, и ее, конечно, тоже так вот не будешь пить. Были какие-то фильтра, я не знаю, кто применял. Да. Да, вот. Были фильтра, я думаю, нам потом дополнительно расскажут эту тему. Я не брался заказывать фильтра, честно говоря, потому что... Но тут сейчас надо менять, да, ситуацию. Потому что мы сейчас тут уже несколько раз была ситуация такая, когда мы собираемся здесь, на природу, мы взяли с собой, поехали, все, мы приехали, воды нет. Ну, в смысле, мы не подумали, что ее надо. Потому что наша сибирская ситуация такая, что ты воду с собой не носишь никогда, никуда. То есть ты всегда едешь в лес, она там всегда есть. То есть либо это чистая река достаточно нормальная, либо это ручей, либо это еще что-то. Никто с собой воду не носит. Вот. Что еще? Какой максимальной продолжительности походы у вас были и какие минимальные температуры вы переночевывали, так сказать? Я сам больше 10 дней маршруты не ходил. Вот, и минимальная температура, которая у нас была вот походная, ночная, потому что мы не всегда успевали дойти до нужного места ночевки, или ты приходишь до нужного места ночевки, где в прошлом там или до 3 года назад было зимовье, а в этом году его нету, извините, оно сгорело. Вот. А уже ночь, как бы там снег какой-то и так далее, да, и ты прешь по ночи куда-то до следующего зимовья, такие опасные вещи. Вот. Ну, в среднем это вот минус 15 градусов где-то ночная температура, при которой мы позволяли себе ночевать в палатке. При более низких температурах я не ночевал. Вот. Здравствуйте. И даже не знаю, насколько это там возможно, невозможно, но нам, наверное, расскажут тоже. При такой температуре вообще уснуть получается? Да, Уснуть получается в любом разе, потому что когда ты целый день шел, ты усыпаешь без проблем, тебя ничего не мучит. Вот. Ты ложишься и усыпаешь. Потом ты можешь что-то там ворочаться, где-то там потрястись, но ты в любом разе усыпаешь. Да. Вот, да. То есть это должны быть, соответственно, спальники, это должна быть какая-то пенка, и, в принципе, ну, это вполне нормально при таких температурах. Можно перекандыбаться. Вот. Что еще? Все, закруглим тему костров, да? Все, можно ребятню позвать, чтобы они из вот этих щепочек сожгли, да. Чуть-чуть добавим, потому что вопросы были вот про минусовые температуры и про туристические костры. Сказано было вообще все замечательно. Береста,
щепки и нижние, Я не готовился, поэтому если чуть. нижние, Это все экспромт. нижние веточки елки. Вот вы говорили топор. Ель или вот здесь кипарисы, самые нижние, тоненькие, размером со спичку, вот такую охапочку собираете, поджигаете с любой стороны. С утра ты деткам говорил, подуй получше кислород. Ты сам все сказал, да? То есть первым делом мы с вами думаем, что костер это просто реакция окисления. Наша с вами задача это окислить топливо. Соответственно, первым делом мы смотрим, откуда дует ветер. Вот сейчас мы здесь с вами стоим. И можно видеть, что ветер болтается вот по такому направлению. Вот так. Все. Делаем трубу. Соответственно, вот этот камень надо убрать. Ну, в идеале вот этот и вот этот. У тебя получается уже там 1,5 раза КПД увеличится вот этой вот штучки. Дальше. Смотрим на спичку. Никто не задумался, почему она квадратная. Почему она не как зубочистка? Кто знает? Нет. Это турбулентность, товарищи, это турбулентность. 4 ребра спички дают для огня эффект, что ты держишь 4 палочки. Не одну палочку. Круглую палочку любой, кто сжег много костров, знает, что колотые дрова горят не как круглые. То есть любое ребро дает турбулентность для раздувания, для подачи, для вот Там, этих, наверное, вот этих еще тепловых процессов. Площадь поверхности, наверное, еще больше. Турбулентность, вот это вот завихрение, вот эти все, они все очень хорошо помогают. Поэтому, если вы реально в ливне, если вот, ну вообще ливень такой, что даже нижние веточки елки мокрые, то, как было говорено, двуручная пила, ручная и топорик. Вот такие или такие какие-то. Чурки пилишь, внутри чурбан все равно сухой. Если это сухостойное дерево, без зеленых листков, а сухостой, валите, не надо с пола собирать, плохо будет гореть. Ищите сухое стоячее дерево, валите его, делайте чурки, колите чурки топором на щепу. Если прям вообще ливень, не ленитесь. Тоньше спички делайте один пучок, размер со спичку второй, третий. Дальше добавляйте карандаш, с палец, с полруки, с руку и пошло-поехало. Все, положили. Если прям ливень хлещет, даже Сталин, и вот пока он маленький и не сильный, закрыли его корпусом, он работает. Все, дальше, значит, вы можете подкладывать сколь угодно. Что такое длина шлегов? При каких температурах? Чтобы, как я говорил, сдать КМС, мы должны были не менее 3 категорий сложности сделать 2 похода. То есть 2 зимы мы ходили. 3 категория сложности – это 700 километров без выхода к людям. Ты должен пройти без дороги. Соответственно, там, в Череповецкой области у нас, слава богу, температуры были около 10 градусов. А вот первый раз в Архангельской, там неделя, наверное, была минус 27-32. Что делается? Раскладываешь, вот как я все рассказывал. Соответственно, если мы видим, что ветер болтается здесь, то есть я бы вот организовывал вот так. Нас было 7 человек. Соответственно, это вот отсюда где-то и до сюда, если ты лежишь ногами вот так. Желательно иметь вот такой уклон. Здесь натягиваешь под 45 градусов вот так тент. Дальше здесь у нас была сетка из мелкой ячейки. Ты ее натягиваешь вот так, ты защищаешься от углей. А здесь лежат бревна.
Вот эти вот стена или там это что, это все не очень работает. Это надо коли какие-то забивать. Никто там в эту мерзлую землю, сугробы ничего забивать не будет. Просто кладешь. Грубо говоря, у тебя там чем толще бревна, тем лучше. Ты не будешь суету наводить. Ты ляжешь спать, и он будет всю ночь гореть. Мелкие костры и палки, тебе придется каждые 45 минут просыпаться и подкидывать. Ты не отдохнешь как следует. Чем тут такие прямо бревна. Кладешь 5 штук. У тебя получается 3 впадинки. В 3 впадинки кладешь еще 3 бревна. У тебя получается 2 впадинки. Кладешь 2 бревна, а сверху кладешь самые толстые. И эту пирамиду поджигаешь. Ветер вот так вдоль него дует, и он горит всю ночь. А ты вот так спишь. Без сетки это не проканает, ты загоришься. 100% загоришься. Поэтому, если смотреть на фотки того похода, то мы все как заправщики с Лукойла. Потому что мы в одежде, которой не жалко. Почему я говорю, что мы там, альпинисты, не ходим с кострами? Блин, потому что у нас пуховик за 1100 евро, штаны за 500 евро. И вся, Представляю, как ты это будешь палить. и вся современная одежда стоит таких денег. Любая. Там мембранная куртка, блин, вот такая штормовка тонкая, стоит 700 евро. Любой мелкий уголек, у тебя вот такая дыра. Ты гарантированно около костра эту дырушку получишь. Особенно еловые виды. Любые. Вот хоть что, все равно тебя стрельнет. Вот как ты вот не против ветра не вставай, Поэтому, когда мы ходили зимой, мы одевались просто как одяжки вот последние. Вот у нас там одна девушка работала на Лукойле, и нам всем подогнала из спецодежду заправщиков. Мы были все в комбезах и в бушлатах с надписью на спине Лукойл. Но зато нам было не жалко. Мы были все в дырках, и пахло от нас соответствующим образом. Мы были все просмоленные за эти 2 недели. Соответственно, о костре, наверное, все. То есть самое главное, человек все сказал. Смоляные щепки и, если есть возможность, пила-топор и колите лучины вот эти. Вот эти лучины – это самые лучшие колотые дрова пиленые. То есть вот, да, типичный набор. Это, соответственно, наколотая именно лучина. Наколоть таким образом можно либо топором, либо, соответственно, ножом. Вот. Чем она хороша, что она легко загорается за счет вот своей большой площади поверхности. Тут всякие усики, волосики от дерева, которые очень легко загораются. Вот. Это типичный способ и разведения костров, и поджигания печек. В общем-то, применяется все сразу. И, как я говорил, у вас должны быть несколько порядков более крупных дров, то есть на первую подкидку, на следующую подкидку и на более крупные дрова, за которыми вы уже, может, там сходите, соответственно, потом. Вот. Ну и, как говорилось, да, чем крупнее у вас будут дрова, на ночь тем более, чем дольше вы будете спать и тем дольше будет гореть костер. Вот. Ну и, наверное, все, да, у нас уже про костер мы уже все обмусолили. Да, сейчас мы поймаем детей, и они у нас научатся разжигать костер. Поучатся попозже, да, попозже, потому что они куда-то уже... А я их отправлю, чтобы тут не мешали. Спасибо большое. Леша, красавец! Это тоже.